Дорогие друзья, с тем пойдет у нас скрипы в дверях и как от них можно избавиться. Вот, приведу вам пример. Как можно избавиться от скрипа. Так, при езде кузов происходит изгиб. В этой части завода жалеет смазку и происходит скрип при езде автомобиля. Также можно открутить и посмотреть, что там будет. В данном случае это будет сухо очень. Давайте открутим, посмотрим. Желательно смазать этот болт. Потом не будет происходить никаких скрипов и улучшит езду, и будут спокойные нервы. Также можем достать ее, посмотреть, что там будет сухо. Одной рукой, естественно, неудобно. Вот можно посмотреть втулка. Так же, как тут не имеется смазки, и она работает на сухую. Также тут обнаружены выработки на этом болту. Вот я открутил болт. Вот у нее произвели выработки. Желательно смазать для улучшения, чтобы не было никаких скрипов. Улучшается закрытие двери. Она закрывается более мягче, если смажив этот болт. Также втулка. Вот здесь это износ. Вот здесь это произведен износ вот в этой части. Смазываем мы синей смазкой. Это графитовая смазка. Пластичная, 158М. Вот предварительно смазав болт. Сейчас закручиваем болт. Тем временем была нанесена смазка. Сейчас устанавливаем на штатное место. Смазав тянем без усилий, без фанатизма. Вот, вот втулка производится, вот она. Значит, крутится втулка, вот чтобы был плавный свободный ход, и сейчас она более плавненько крутится. Также можно поверхность нанести слегка смазку, тоже мажем без фанатизма. Я вам продемонстрирую закрытие дверей. Уже буквально слегка стоит только надавить пальцем, и она закрывает. Вот я могу вам продемонстрировать это закрытие задней двери. Более жесткое, надо произвести усилие более сильное, не закрыть ее так легко и просто. Спасибо за внимание, за видео. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.